Как только в деревне появлялся высокий темнокожий мужчина с колоколом, люди бросали все дела и стремительно разбегались по домам. Он звонил в колокол каждый вечер. Это был сигнал опасности. С наступлением темноты улицы превращались в смертельную ловушку. Поселение окружено проклятием, и ночью на охоту выходят жуткие существа, способные принимать облик знакомых. Все жители знали правила. Но одна женщина с маленькой дочкой осталась ждать мужа на крыльце. Она надеялась, что он вот-вот появится. Но он тем временем напивался в местном баре, забыв обо всем. Когда на улице начало темнеть, мать с ребенком все же зашли в дом и заперли дверь. Девочка в слезах молилась, чтобы папа вернулся целым. И вдруг тихий стук в окно. Кто-то окликнул девочку по имени. Она подошла и увидела за стеклом пожилую женщину, добрую на вид. «Открой, милая, я твоя бабушка», – прошептала та. Но в этот момент в комнату вбежала мать. Она просила дочь, чтобы она не открывала окно. Ребенок не знал, что за окном стояло нечто страшное. Один из монстров, способных менять облик, чтобы войти в дом. Но было поздно. Девочка все же открыла окно, и сущность пробралась внутрь. Утром, когда отец вернулся, он был в приподнятом настроении. Но его радость длилась недолго. Тот самый мужчина с колоколом, с яростью в глазах, ударил его и повел показать то, что осталось от его семьи. Теперь он понял цену своему бездействию.